Всем привет! Приехали мы опять на это же место. Всем привет! Попытаться сегодня мы будем, наверное, больше ловить сама. Сделаем 4 удочки на сама. И всякую другую рыбу. И всякую другую рыбу. В тот раз у нас не очень получилось. Дернуло. В тот раз у нас не очень получилось. Посмотрим, что получится в этот раз. Так что будем пробовать. Взяли больше, да, больше на сама. Сейчас новые там снасти попробуем. В тот раз клюнул, мы в этот раз должны что-то поймать. Так что посмотрим, будь что будет. Главное, как я говорил, отдых. Андрей у нас сегодня привез вот это. Вот они. Будем ловить на них жабы, лягушки. Вон они какие. О! Сегодня будем пробовать ловить сама на такое. У нас поднялся ветер. Ну попробуем, я же говорил, у нас сегодня больше акцент на сама. Поэтому как-то так. Будем пробовать. Но я вам скажу, у нас все как обычно, все стабильно. Нам не везет, у нас ветер. Тут волна просто прям сильная. Вот такая вот волна. Ну, в принципе, у нас как обычно. Ничего не меняется. Ну, забросили по пару фидеров пока. Поэтому посмотрим, что будет. Там воткнуты. Так что посмотрим, что будет. Поэтому, ну, очень-очень-очень сильный ветер, очень сильная волна. Колокольчиков мы просто не услышим. Поэтому будь что будет, посмотрим. Будем ждать, пока стихнет ветер. Поэтому как-то так. Прибыли мы на место часов в 12. Разложили шатер, то бишь каркас. Натянуть сам тент не представлялось возможным. 2 человека от слова совсем. Порывы ветра очень достигали, наверное, мне кажется, километров 14 в секунду. Потому что когда ты натягиваешь его, ты можешь улететь. Сейчас вот мы попытаемся натянуть его, но у нас ничего не выйдет. В итоге мы тент натянули ближе к вечеру только. Камера со штатива падала, ее сдувало, и снимать что-то либо мы не стали. Половили леща, поклевки леща тоже я не снимал. Хотелось показать поклевку сама, но, к сожалению, сом своей поклевкой нас не порадовал. И мы уехали, ловив только ляща. Больше мы ничего не поймали. Но в следующий раз мы обязательно попробуем, съездим туда, подготовим более другие снасти, постараемся половить сама. Может, в следующий раз нам обязательно повезет. Ну, сами видите, камера падает, порывы ветра очень сильная, волна, колокольчиков не слышно совсем. Ну, хоть раз-то вот в таком шатре были, смотрите. Вот смотришь небо, вот, пожалуйста, стенки прозрачные, замечательно. Вот так вот, Андрюха, раз, все, сидишь, вот такие стенки у нас на шатре. Вот здесь просто такой ветер, что мы его даже не можем натянуть. Поэтому будем ждать, пока ветер стихнет. Так что, вот, смотри, как прекрасно. Вот такие шатры. Не дуло бы только здесь и было хорошо. Погода хорошая, теплая, но, к сожалению, ветреная. Ты так губы вырвешь нахрен. Тащи уже, как-то есть. Ну вот, новый фидер. Ёлки-палки. Потому что не надо было так подсекать. Ты куда ты так дергаешь-то, ёпту мать? О, зато рыба первая. Это новый? Да. Вот, первая рыба и -1 фидер. К сожалению, -1
фидер. Сейчас будем что-то думать. Так он у тебя еще и этот. С икрой. Правильно, он даже обосрался, но так дернул, но. Пойдет рыбу убивать. Ладно, пойду. Тащи садок. Пойду за садком. Ну вот, и закончилась наша рыбалка. На сама. Андрей собирает снасти. Стояли у нас они вот отсюда, здесь, здесь, здесь стоит резинка. Там. Короче, стояло 4 удочки, 5 на самов. Поклевок у нас, к сожалению, не было. Но мы очень ждали. Но не всегда везет. Увы. Вот. Пойдем достанем то, что мы наловили. Очень тяжело. За 2 ночи. Сама мы так и не поймали. Потому что он растет до следующей рыбалки. Андрей говорит, что он рос до следующей рыбалки. Ну, вставай. Это было трудно, это все наловить, но как-то не густо, но хоть что-то. О, один сверху приземлился. Вот так вот. Небольшие, но стандарт. Одного вчера поймали, он весь был страшный. Ой, фотографию ставлю сюда. Ну вот, по итогам. Не густо, как-то так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. И один отпущенный. И один отпущенный.